Добрый день, Надежда Зикяйна. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, это ваш заказ, да? Да. Вы получили коктейль, витамины, астаксантин. И вот этот коктейль и омега – это уже подарок по стартовой программе. Как давно употребляете wellness и какие результаты? Я употребляю продукцию Wellness 4 месяца. И хочу сказать, что результаты для меня очень значительные, так как я долгие годы болею все время, вот у меня гнойная ангина, затем был кашель непрекращающийся, аллергический. И я вот пришла за здоровьем сюда, в эту компанию Oriflame, для того, чтобы подкрепить свое здоровье. Оно мне необходимо для решения своих задач и для своей работы. Надо быть мне в работе с детьми всегда энергичной. Вы педагог, и да? бодрой. Я работаю в школе учителем. Я очень рада, что в этот раз мне пришли такие удивительные подарки, вкусные подарки, полезные подарки. И кроме того, что я выписываю, вот вам уже Айса сказала, что пришел мне подарок, а особенно меня ошеломили эти удивительные очки в фирменной упаковке с золотыми буковками, вот, и со своими знаками здесь вот, и я чувствую себя в них комфортно, молодой и счастливой. Скажите, пожалуйста, какие у вас вот сейчас вот, да, ощущения вот после вот употребления этого продукта? Я чувствую себя намного здоровее, энергичнее. Вот, и я благодарна, искренне благодарна всем тем, кто мне посоветовал. Это и Ольга, и вот и Айса, что они меня привели сюда, вот, в свою компанию, объяснили, рассказали об этой продукции Wellness. И когда я почувствовала, что мне совсем плохо, нехорошо себя чувствовала, я обратилась к ним за помощью. И планирую эту продукцию еще употреблять, потому что надвигается сентябрь, осенняя пора, там, вы сами знаете, зима, весна. И этот период я особенно бываю подвержена простудным заболеваниям. То есть вы сейчас готовите иммунитет? Готовлю иммунитет, хочу быть, во всеоружии, встретить вот этот непогоду, чтобы преодолеть. Все это легко и с песней, как говорится. Питание само по себе очень удобно готовить, да? Смарт-еда, да? Умная. Да. Эту продукцию очень легко употреблять, потому что, проснувшись утром после завтрака, я размешиваю в теплой водичке, иногда по вкусу добавляю молочка. Вот, коктейль пьется легко, мне знакомы все вкусы. Вот. И после этого я запиваю обильно как раз вот все эти вот витамины и минералы. Вот это вот. Омега-3 и астаксантин. Да. Вот. А астаксантин я еще пожелала отдельно выписать для себя, потому что в том, что он эффективен, я в этом убедилась на самой себе. То есть это мощный антиоксидант, он идет противовирусный, противовоспалительный и полностью натуральный, самое главное. Да, самое главное, что он натурален. И я вот, вы не подумайте, что я рекламирую вот эту продукцию, я просто с большой признательностью говорю об этом, говорю большое спасибо Oriflame, Wellness, всем девочкам, которые работают здесь, потому что я им с самого начала говорила, что я пришла
не зарабатывать деньги, а пришла сюда за здоровьем, подкрепить свое здоровье. Спасибо большое вам, Надежда Закяевна. Здоровья вам, удачи, Спасибо. всего доброго. До свидания. До свидания.